Царя Иврита приглянула сердце дочь Иола. Нас с тобой связала богиня, подарив чарующую ночь. И в пасмурное то безлуние похитил кто-то у царя быков. От кражи был я чист. Вещунья, старуха, нашептала много слов Ивриту на ухо о похищении, но не расслышал только царь о том, что взял я. Без сомнения, ударить вновь решила Гера. На, ударь! Осталась дочь царя довольной. Я не сказал Ивриту, где провел ту ночь Иола, слабовольный. Царь похитителя быков во мне нашел. Что мне быки? Я захватил на Крите быка. Имел я гидру и ручного льва. Вот шкурка от него, смотрите. Корову вел у Гериона, и из рва в Эребе вывел Кербера. И с ланью дружила Киринейскую. Была она неукротимой. Подозрением ранил меня Иврит. Я никому не сделал зла намеренно. Лишь только в выступлении, когда лишает разума меня слепая ревность Геры. И решение мы приняли. И Фит, Иол и брат, и я, найти быков и отвести к владыке Хали и к Ивриту. Но в пути затмился разум мой. Я слышу крики твои в Аиде, аргонавт и Фит. Прости, нечаянно тебя столкнул с Таримфа, как меня водила Гера со стены. Ты помнишь, друг, какие пели нимфы на скалах нам во мгле приморской тишины? Нам покорилась неприступная Колхида, добыли золотое мы руно, но пьем мы чашу Геровой обиды. Когда же в ней увидим дно? Поверь, герой великий, я заплакал, когда тебя увидел там внизу. Кто удержал меня? Мне повелел оракул проступок смыть в амфаловом тазу. Теперь я должен женщине, лидийке служить, во всем ей потакать. Представь себе, она вдова и молодая. Зевс великий, зачем ты полюбил Алкмену, мою мать?